Приветствую вас, друзья! Давно мы с вами не рыбачили на Лима, что сегодня постараемся исправить. Как всегда, что-то забыл крюк сегодня, времени на сборы практически не было. По-быстрому все скидал, ну хорошо, хоть только крюк забыл. Уже в последний момент вспомнил про наживку. Ёрш икряный еще. А на Лим уже отметался, и мы постараемся его поймать. На улице сегодня погода не такая холодная, уже как бы практически весенняя, но ветер задувает, соответственно, весенний. Постараюсь заснять на подводную камеру что-нибудь. Что из этого выйдет, пока не могу сказать. Хоть бы что-нибудь клюнуло, и то хорошо. Еще забыл полотенце, кстати. Глубина тут хорошая. Рыбачим мы с вами в Красноярском крае, возле Туруханска. Река Нижняя Тунгуска. От устья, наверное, километра 3. О, в камеру попал. Вот это правая удочка. Течение подбивает, так что в камеру видно будет не очень хорошо. Сейчас попробую ее пониже еще отпустить. Глубина сейчас померим. Лед метровый. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 метров подо льдом. Сейчас камеру опущу пониже ко дну. Прям по проводу видно, как он, опускаешь, она поворачивается. Вот так. Если кто-то подойдет, сразу видно будет. Можно даже света еще убавить маленько, чтобы не отпугивать сильно. Вот так вот. Думаю, будет идеально. Тряску потом постараюсь вот это убрать. Пока так, как есть. Получится, нет, не знаю. Надеюсь, что получится. Ёрш, глаза блестят. Плохо пульта от нее нет, от камеры. Так бы хоп, нажал. Ну, как мне сказали, клев где-то с начала 7 начинается. Как раз сейчас вот 6 часов. Сел я ровно в 6 примерно. Смотрим. Дно тут каменистое. Не так, как на Енисее мы рыбачили. Там чисто ил, песок. Тут на Лим обычно такой темнее, покрасивее попадается. Погода вообще такая на Лиме, метет.
Вчера ездил, пытался живца половить. Ну как пытался, в принципе, у меня это получилось. Живца на щуку. Хотел сегодня ехать за щукой, но что-то решил перенести. Холодно на улице. Было с утра 33, по-моему, или 35. Ну, весна свое берет, все равно солнце подогревает уже. Но вот днем уже оттеплило до 19. А рыбалка на щуку там в основном утром. То есть как бы в 30 градусов особого удовольствия не будет. Кто-то клевал, что ли, или что? Или показалось. О, вон он идет. Оп! А, блин, катушка опять. Такой небольшой. Нет, нормально. Оба! Кто-то звонит еще. Вот это я вообще не люблю. Повернись ты, блин. Ты чё? Блин, крюком удобно. Хоп, перевернул. Все. Фига, он выплыл прям. Как этот, как корабль. Кому вот что там надо? Вообще прям вы видели, как он резко подошел? Он такой килограмма 4, наверное. Тут забородил мне опять. Что-то с этой катушкой беда. Я ее в прошлый раз вроде как отремонтировал. Блин, сейчас постараемся опять так. Намотаю, надо менять тут катушку. Мало намотал. Камера повернулась. Да, нифига он, блин. Я думал, он что-нибудь маленько постоит, понюхает. Он подошел прям сразу, бах. Аж это, руки затряслись, блин, думал, камеру не успею включить. Ну вот, показал вам, как он бахает. Катушка подвела, конечно, конкретно опять. Хорошо он заглотил хорошенько. Так бы сошел, если бы нюхал стоял. Значит, камера ему вообще плевать. То есть она подсвечивает, а он все равно подошел и без проблем взял. Может, налим такой наглый, конечно. Не все, может, такие. На одной удочке хвостик от ерша наживил, а на второй голову. Прошел мимо, причем сверху спустился почему-то. О, идет, идет.
Ну, давай, бахни. Блин. Сейчас, может, к этой удочке подойдет. Угу. Блин, когда подходит, аж это потряхивать начинает. Ушел на вторую удочку. Вообще, если тут хоть пытался хапнуть, там вообще прям это никакой реакции. А он ползет какой-то. Небольшой. Куда ты наверх-то пошел? Иди сюда. Блин, надо было дальше контачить просто. Вот этим мне в камеру не нравится рыбалка, что непонятно, как себя вести, когда он подходит. Так-то ты вроде без камеры рыбачишь, да рыбачишь себе как рыбачил. А с камерой начинаешь подводить ему. Блин, опять руки затряслись. Блин, все, в следующий раз просто вот так же контачу, как есть. Ничего не подвожу, ничего никуда не сую. Ну, зато для вас кадры интересные снял. Надеюсь, вы оцените и поставите лайк. Как-никак одного уже поймал все-таки. Но этот прям без разговоров. Бахнул и все. А остальные что-то выеживаются. Может, свет попробовать выключить, включить инфракрасную подсветку. Давайте в черно-белом сделаем. Может, все-таки отпугивает их. В принципе, и совсем без света видно, но очень плохо. Пробуем ИК. Инфракрасную надо прям настраивать на удочку. Оп, сразу подошел. Ах ты, блин, выдернул у него с рта, отгорюет. Так камера прям она вроде не ушел никуда. Вон глаз, вижу его. А, содрал наживку, блин, гад. Ну как клюнет без наживки.
А, хотел зацепить его. Давай-ка второй удочки. Вова пошел в эту сторону. Надо доставать, что, блин. Наживлять. Где тут у меня ёршик еще один был? Вот тебе и рыбалка с камерой подводной. Сколько бы уже? 4 можно было выдернуть, если бы не камера. Оп, сразу пришел. Блин, выдернул с рта у него. Ну, этот клюнул. По голове ему, блин. Оба. Есть. Мелкий совсем. О, шнурок. А на камеру кажется побольше. Сравнить 2 налима, 800 грамм и 4 килограмма. Там еще, по-моему, какой-то ходит. Фух, адреналинчик. Вроде и маленький, а, блин, на камеру, когда смотришь, говорю, прям адреналин хапает. И те, наверное, такие же маленькие были, может, поэтому и не поймал. Хотя, что я списываю на их размер? Стопудово из-за камеры, просто что пялился в нее. На улице еще до сих пор светло. Сколько время-то сейчас? 7 часов вечера. Уже смело можно после работы, если есть время. Нет, да и съездить за налимом. Работаю до 6 вечера. Оп, подошел к той удочке, вот к этой клево идет. Оп, еще один. Опа. Два штуки, нифига себе. Неплохой какой-то. Оп. Тра-та-та. Пузатый. Где? Джиг-то. О, вылетел. Ага. Тут так и это ходит. Ну-ка, хапни. В камеру потыкался. Давай. Может, успеет долететь. Блин.
О, блин, кусок головы слетел. Ладно, достаем. Блин, на эту удочку что-то сегодня вообще не хочет клевать. Что за дела? Парочками ходят на лемяки. Вроде бы уже отнереститься должны были. Любовь, любовь. Че руки бы вытереть, а? Да, катушка, конечно, подводит конкретно. Еще один подошел, сразу хапнул без базара. А, сошел, блин, об лед ударился. Он там еще ходит, смотрю, глаз блескал. Куда упал-то? Вот так-то прикольно, мне понравилось с камерой рыбачить. Там на Енисее пробовал ее опускать, там вообще течение бешено, сразу ее просто уносит в непонятном направлении. То ее надо ставить метров за 5 от палатки и включать. И то не факт, что попадешь куда-нибудь. Я думаю, клев уже такой к завершению. Нормально. Пару налимчиков вытащил. Уже хорошо. Вечер проведен не зря, с пользой. Понять бы, боятся они подсветку светлую, ну, в смысле, чтобы цветной снимать или нет. Может, я просто вовремя переключил, когда у них подход начался. Или почему они стали лучше подходить. Может, все-таки боятся ее. Немного как-то непонятно пока. Надо еще ездить с камерой, экспериментировать. Ну и желательно, чтобы кто-нибудь еще в палатке рядом в другой сидел. Без всяких камер. Да ну нафиг. Леска оторвалась. Вон он налим. А чё она? Офигеть. Вон он идет. Как, блин, леска миллиметровая. Как она оторвалась. Мелкий. Этот точно не мог оторвать. Вот включил опять цветную подсветку. Все равно подошел он. Может, маленький и глупый, конечно. Лопнуло-то прям вот об лед, что ли, или что. Интересно. Но в этой лунке тогда буду рыбачить. Тут вроде как попрактичнее получается. Поудобней. С правой руки.
Вон он, джиг мой лежит. За что я его зацепил? Может получится, блин, выцепить. Так, это надо правее. То есть вот здесь посередине лунку бы забурить. Может тогда получится зацепить его. Ладно, пока порыбачу. Главное, чтобы налим его не утащил никакой. Ну такой точно, вот этот, который я вытащил, не мог меня оторвать. Но я почуял тяжело. За что, блин, может залет где-то зацепился. Узелок, может, какой-нибудь был, зацепился за лед. Если не вытащу, в следующий раз приеду, возьму с собой магнитик. Там все равно это ушко железное. Должно получиться подцепить на магнит. Уже почти темно. Мне интересно с камерой рыбачить все-таки. Но результат, я думаю, без нее был бы лучше, больше, качественней, количественней. Я думаю, если сегодня я не вытащу этот джиг, возможно, его какой-то налим все-таки сожрет. Конечно, лучше бы его забрать. Оп, подошел. Такой некрупный опять. Блин, содрал наживку, козел. Содрал, вон она упала. Верши-то все одубевшие у меня, остальные. Что-то забыл я закинуть его, чтобы они оттаивали. Там уже, блин, наживки валяются на дне. О, вон он ходит, блин, гаденыш. Тычется в камеру. Давай-ка. Да, вон джиг мой поедает, гад. Вон зацепить бы его, чтобы... Было бы идеально, чтобы я его зацепил, и он мой джиг. Он его отпустил и свалил куда-то. Куда у меня удочка упала, непонятно вообще. Не вижу ее. Сюда под стул оттащил джинголовку. Опять содрал, что ли, гад? Нет. Какой-то небольшой опять. О, тут побольше пришел. Камеру тыкает. Джиг сзади тебя, обернись. О, еще один там.
Один тыкает, второй смотрит. Че, потыкали и свалили. О, пришли опять. Опять камеру пришел тыкать. О, поправил. А второй там трется возле наживки где-то. Ну, подобрал что-то. Угу, дотыкался. Ого. Наглец какой-то. То еще поленом получше же. Вот ты дотыкался. Там еще где-то кто-то. Мимо проплыл. Он стоит в стороне. Сейчас поверну, покажу. Вот он, блин. Че стоишь? Вон туда иди. Где джиг-то? Не, интересно, конечно. Повадки посмотреть их не. То последний вообще наглый, как в камеру тыкает, отворачивает. Типа не буду клевать на камеру. О, подошел еще. Небольшой. Наверх сам идет. О, шпиндик. Ладно, отпущу тебя. Покрасовался на камеру и хорош. Ну, давай. Пока-пока. Старших братьев зови. Шуги тут на Тунгуске над льдом прям куча. Выгребал, так и не выгреб нифига. Ее невозможно просто выгребсти всю. Там же еще кусок ерша у меня. Вернее, целый.
Весной здесь будет большая задница. Вот эта каша быстро будет раскисать, и куда-то ехать будет вообще невозможно. Прилипнуть можно надолго в ней. Ну, что, будут еще нет? На улице уже все почти темно. Блин, подскочил прям вообще из ниоткуда. Содрал наживку опять. Ах, ты хотел его зацепить, блин. Так, ты пока потыкайся в камеру. Сейчас я наживлюсь. Давай, стой, не уходи. Куда пошел? Я уже тебе на стол накрываю. Оп. Ну, давай. Ну, такие мелкие какие-то. Чуть больше ерша опять. Еще в торопях ерша неправильно наживил. Сейчас перенаживлю. Помахал хвостиком, взмутил все. О, еще пришел. Что-то вроде побольше какой-то. Блин, ёрш вообще еле-еле сидит. Ах ты, блин. Че, содрал? Конечно. Ёлки-палки. У меня же тут еще есть половинка. Ерши, блин, они когда после заморозки тоже такие слабенькие становятся. Свежего, когда наживляешь, нормально. Не джиг, хватай, блин, на крючок. Че, опять содрал, что ли? Нет. На разморозку поставить. Последние два ерша. Ну, если что, можно на плавник или там, не знаю, что-нибудь с налима, короче, вырезать. Можно на крайняк. Думаю, уже собираться надо скоро. Че, в принципе,
Нормально поймал 3 таких нормальных и 2 для кота. Оп, оп. Вот это уже посерьезней. Без базара хапнул. Ну как посерьезней. Так, 2 килограмма. Оп, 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 оп. Готов. Наживку поправить. Говорю, он уже слабый становится, еж, после того, как его заморозишь. Блин, один. Так. Прикольно, прикольно. Еще как-нибудь приеду сюда. Течение позволяет какие-то более-менее подводные съемки делать. Оп, пришел. Ага. Вот это неплохой вроде. Дергается прям. Ага. Нормальный. В лунку провалился, блин. Куда наживку-то дел? О, какой. Оп-оп, подходит. Развернулся, что-то не понравилось ему. Дайте эту камеру уже где-то видел. Но самый первый в итоге оказался самым крупным. Это точно могу сказать. Ну, все такие, 3-4. Как все, кроме вот 2 мальков. Ну вот и все, друзья, будем заканчивать нашу рыбалку. Поймали, в принципе, достаточно и себе, и близким. Будем выезжать теперь, я думаю, после работы, как получится. Не каждый день, конечно, но раз в неделю, я думаю, 2 можно выехать. С вами был канал Максимум Рыбалки. Не забывайте поставить лайк, подписаться на канал. Этим вы очень сильно поддержите меня. Все, всем пока, до новых встреч.